В Бланосе продается трехэтажный четырехкомнатный дом с туристической лицензией. Дом, ребята, после ремонта. До моря 2 минуты пешком. Вот на 3-м этаже наверху оборудованная такая зона отдыха, где туристы могут позагорать. Ребята, по этой улочке 2 минуты до моря. В тихом, спокойном месте. Дом полностью готов для зарабатывания денег. Вот с террасы спускаемся на 3-й этаж. На 3-м этаже у нас, ребята, 3 комнаты. Вот такой вот еще один маленький балкончик. Сейчас вам покажу комнаты. Вот, ребята, это детская. Видите, все полностью сделано. Здесь уже не надо вкладывать денег. Дальше идем по коридорчику, у нас будет санузел. Видите, тоже сделан чистенько, красивенько. Недавно же, говорю, делался ремонт. Вот комната. Здесь ее можно использовать как хозяйскую спальню. И вот, ребята, 3-я детская комната. Сейчас я спущусь на 2-й этаж, где у нас большая кухня-студия. И также гостиная. Здесь вон стоит диван. Также его можно поменять на раскладной. И могут жить люди. На каждом этаже есть балкончик. Дом, ребята, без колодцев. Двухсторонний, очень светлый. Поэтому то, что нам нравится. Вот хозяин. Смотрите, какая большая кухня. Там тоже выход на балкончик. Вот, ребята, санузел. И сейчас я выйду на террасу. Покажу вам еще одну террасу, где вы можете также кушать. Или это будут делать ваши туристы. Посмотрите, дом покрашен и фасад тоже. Вот все сделалось с душой, как для себя. Сейчас покажу вам еще 1-й этаж этого дома. Опять спускаемся по лестнице. И вот тут вот, ребята, еще одна комната. С нее можно сделать 4-ю спальню. Она полностью готова. И это не планта Баха, это 1-й этаж. Видите, на улицу надо спуститься. Такая бронедверь, ключики для туристов. Вот, ребята, дом. Сейчас вам покажу его фасад. Видите, он полностью обновлен, покрашен, не требует дополнительных вложений.